Всем привет! Будем удалять укрытие. Нас обещали заморозки 0 градусов, а по телефону написано -1. Вот. С вечера вот укрыла все, чем попало. Ничего, даже под ведром зацвели. Представляете? Вечером они были в ботанизации, закрытые, а под ведром даже открылись. Ничего себе. Тут я уже убрала меховушками. Здесь куртка у меня. Але, вот, ничего не произошло. Тут, видно, слетело ветром. А, тут куртка была старая. Я ее уже утром, видите, немножечко побила. А сейчас покажу вам, что я сама испортила. Но это потом. Тут вот ничего, нормально. Виноградик молодой тоже нормально. Ни мята не замерзла, ничего. Камушками еще прикрыла. Что под руку у меня попадало, тем закрывала. Вид портит ведра. Полотенчиком вот, которым полы моем. Дальше пойдем, да, Хайдар? Хайдар так и не поел. Я тебе култычок сварила с кашей. Это вот пригодится, может, еще. Да нет, уже в заморозку больше не будет. Курточкой старой прикрывала. Даже на прищепке делала. Ничего, все нормально. Сюда буду класть. Прищепочки на место, естественно. Оп. Там у меня. Не упасть бы опять. Тут раз здесь упала. Тут меня до сих пор не открывали. Потому что хоть маленькие даже, но были. Тут я пересадку сделала. Гортензию мне дочка дала. Я ее сюда пересадила. Тут мультифлора и осталась. С этими ничего не случилось. Как его? Водолей, что ли, как он называется? Водосбор. Водолей, водосбор. Тут что у меня? Розочка. Прикрывала, только помяла, ей-богу. Тут и трава растет уж, вьюнки. Ничего, все нормально. Где-то нарожек туда. Лесные пионы, которые в лесу растут среди деревьев, а у меня вот так растут. Так. Здесь у меня розочка. Ничего.
Здесь у меня хризантемка, только примялась ведром. Видите, бутончики только примялись. Как будто бы и ничего не было, ни заморозков, ничего. Вот такая я. Все летит. Ну, потом подберу. Сейчас очень боюсь. Нет, становлюсь на край. Как канатоходец. Только примяло все. Это для рожек. Ну ладно, я ее под качелю положу. Где она была? Это моя старая куртка. Пойдемте там посмотрим. Здесь все нормально. Колокольчики мои, цветики степные, что глядите на меня, сизо-голубые. Все на прищепочку. Ты же говорил, только примяла. Видите, вот такой маскарад. Если бы это было где-то, ну, в таком месте, кто-то бы испугался. Вечером шел или рано утром. Испугался бы. А это моя куртка. А-ля 90-е. Самая крепкая куртка, между прочим. Вон муха только на ней сидит, греется. Оп, улетела. Только вот видите, примятал такой. Но тут я вам в прошлый раз, уже когда камеру отключила, только увидела потом. Обломалась ветром. Ой! Я же говорю, только примяла. Ветром обломался. Он сюда рос, а в противоположную сторону обломался. Хорошо, что не весь. Видите? Несколько листочков осталось. Я быстренько пересадила. Тут же вода у меня была рядом. Пересадила. Видите, как обломался. И сейчас вон ветер. Видите, ветер? Рыбки мои колышутся. Вроде южный ветер, а такой сильный. А вчера северный дул. Вчера дул оттуда ветер. Что у курочки? Солнце мое опять улетело. Надо его пригвоздить или пришурупить. Все было полито. Сейчас без толку. Надо замульчировать, что ли. Нет, если капуста вон вышла капуста. Вот. Не вся, правда, еще.
Тут вот возле Хайдаркиной лапочки тоже что-то похоже на капусту. Вот что-то похоже на капусту. Рядом трава. Не знаю. Что, Петя? Не знаю. Вот это 10-е, здесь ничего нет. Трава. Вот у меня что приключилось от ветра. Видите? Верх почернел. Верхушки в актиниде. Все-таки, значит, ветер был холодный. Видите? Побило. А низ ничего, нормально. Вот здесь вот тоже немножечко. А низ ничего, нормальный низ. Стоит. Вот видите, как побило? Чуть-чуть. Здесь больше. Здесь немножко. А там, видите как? И там. Там тоже где-где. Видите, он там побил. А здесь ничего. И здесь ничего. Непонятно. Петрушка не лежит. Петрушка стоит. Обычно осенью при первом морозе она сразу, при первом морозе она сразу ложится. Это нет, значит, все-таки я солнышко на место воткнула. Солнышко под солнышком. Все нормально. Только вот примяло, как бы. Ну ничего, на дачу пойдет. Приматис, все нормально. Этот, конечно, с этим что случится. Обрывать успеваю, чтобы он сюда ко мне не падал. Да и с той стороны тоже. Здесь обрываю вот тоже без конца. Чтобы не лез сюда. А то им расти гладиолусом не даст. Знаете? Это пион. Я его связала. Связала его. Арестовала, короче. Ну, потом я развяжу.
Здесь, наверное, Хайдарка ложился. Или все же таки ветер. Да, это я когда копала. Надо его убрать вообще. Уберу его вообще. Безжалостно. Ямка осталась. Здесь у меня ничего не померзло. Даже виноград. Даже если ветер северный был оттуда, виноград он не захватил. Все стоит, торчком притом стоит. Тюльпанчики. Смотрите, какие красивые, оказывается. Я не замечала как-то. Может, раньше замечала и забыла. Желтый с красной окантовочкой. И с вами ничего не случилось, да? Может, только если Буська заходила. Чеснок не полег, что ему станет. А вот здесь кто-то наметил, видите? Не кто-то, а бусявая Буська. Малышок из дома не выходит. Только он с горшка приходит на кухню. Горшок я поближе к себе поставила. Иди, лепесток. Буду складывать все укрытие. Баррикада у меня. А ты там что делаешь? Что, закопал, да? Или закапываешь? Закопал? Эй, не копай там у меня, не копай. Пользуйся, что я тут пройти не могу. Не копай там под орехом, не копай. Закопал, наверное, уже то, что я ему дала. Ходила вчера в магазин наверх, на кольцо трамвая, который уже не ездит давно. Купила култычков, себе купила котлеты. Я сейчас развяжу все штуки. Не будем искушать, не будем мучить. Если его подвязать, только послабже, чтобы он под тяжестью цветов не падал. Да пускай. Все равно цветы придут, заберут у меня. Цветы все равно у меня держатся здесь редко на ней. То есть на нем, на пионе. Приходят, нарезают, домой уносят. Зятья своим женам. Вот закрылся, не могу открыться. С петлей, наверное, срывается. Да нет, срывается. Ветром. Не ходи туда. Не ходи, котятки, не ходи. Даже не посмотрела, сколько градусов. Утром выходила, 12 было. Что, будем на место все ставить или потом? Пойдем посмотрим там, что в теплицу. Пойдем. В теплицу ходил ты? Там закрыто, да, теплица? Короче, здесь только актинидия пострадала. Видите, даже как... Ну, можно, в принципе, ее срезать. Она скоро отцветет. Воробьи все равно в ней прячутся. Что будут гнездышки вить.
Там какие-то кутляшки делать. Здесь все нормально у меня. Собачка соседская опять воет. Калину? Нет, это не прихватила. Это я так обильно ее смачивала. Черноплодка отцвела. Хайдар, ты здесь на поле боя. Вот оттуда она проходит. Где-то вон там дырочка еще есть в углу. Потихонечку котеночек ходит. Потихонечку. На улицу я его рискую отпускать. Это тоже надо убрать, да? Бурячки растут, даже которые не укрытые. Ну, там не укрытые. С огурцами ничего не случилось. Только вот от укрытия они-то пожелтели. Которые не укрытые, это они, да, тоже немножечко пожелтели. А вот это нормально. Ох, камушек не убрала. Что хотят? Это что лежит? Закопал еду свою, закопал, которую мама тебе угощала. Пойдемте посмотрим здесь. Акрилегия хочет распуститься. Ничего не померзло. Заря только укрывала. Погоде нельзя верить. Прогнозу. Яблочки вот. Северный синап. Черешню побила, вот да. Ей-то больше всего досталось. Тутовник еще не видать. А черешни, видите, сколько валяется. Даже сюда нападал. Сюда нападал. Вот как побила черешню. У нас здесь самый первый. Кроме тутовника. Сливы. Не видать, что валялись. Горчицы и здесь тоже. Вот тутовник тоже. Ничего. Вон тутовника сколько много. Видите? Сколько тутовника много завязи. Когда цвел, я даже не заметила. Представляете, не могу никак засечь. Вроде обход делаю, а засечь не могу. Как тутовник цветет. Или вот это его цвет считается. Потом он набивает. Видите как?
Даже вот на стволах. Вот это ствол наполовину высох. Я его даже обломила. Даже на стволах тут. Не знаю, цвет это или сами ягоды. Не знаю. Ну, полно, полно. Ветров не будет, если будет полно. Пойдемте-ка в теплицу. Тутовник и так может упасть. Видите, вот тоже, не знаю, сухая, не знаю, побитая. Помидор надо же высаживать вечером. Не обещает нам больше холода. Вот. Ой, как тепло. Сколько градусов? 30. 30. Не знаю, видно вам? Ой, вот тогда. Вот китайский. Вот так. Понятненько? Самое главное 30. Будем потом поправлять все. Вот что значит китайские вещи. Помидорки стоят все. Рассада тоже стоит, ждет. Когда ты нас посадишь, когда ты нас посадишь. Огурчики тоже вот. Здесь, ой, еще не взошли. Вот один промыл, что ли. Ну, я не один сажала. Я сажала, подсаживала даже по 2. Баклажаны вот ждут посадки. Тут, на это место. Баклажанчики. Сюда я семечками сажала баклажаны. Не выдержала, вдруг не примутся. Так растут все огурчики. Правда, объедает их пауки. Я где-то читала в учебнике в каком-то, биологии, что ли, или природоведении, что пауки боятся сырости. Какой там, если они в огурцы лезут. После того, как я их пропалывала, подкучивала, я уже их полила. Не стала снимать. Вы видели, какой у меня полив, да, из бочки? Бочку, видите, также стая. Ну, тут тоже вот огурчики растут среди травы. Ничего, это трава для курочек. Тут надо горчицу оборвать. А трава она сохраняет влажность, это мокрицу. Ничего, траву мы подергаем, курочек покормим. Это для нас не проблема. Видите, как трава прет. Сегодня уже ее не будет. Она будет у курочек в животике. Потом курочки мне яички снесут. Ну, сюда я тоже подсадила помидорки без вас. Видите? Прорвала укроп и посадила. Здесь все принялось. Желтая помидора, она такая живучая. Вот эти вот одуванчики
Не, дуванчики. Ну да, дуванчики. Так что меня сегодня вечером работа здесь ждет. К вечеру. Сейчас я уже залазить сюда не буду. К вечеру, наверное, залезу. Может быть, дочку сегодня. Она на работе. Может быть, внучка придет. Да нет, она тоже в ночь на работу. Сама буду сажать. Сюда я долила водички. Перемешала с золой. Это банановые кожуры. Золой перемешала. Поливала я помидоры, перец и огурцы поливала. Ну, всем пока-пока.